МВД Беларуси предлагает разграничить наказание за преступления, совершенные в наркотическом и алкогольном опьянении. Силовики хотят ужесточить меры для тех, кто совершил правонарушение, употребив наркотики либо курительные смеси. Каждый защищается от наркоманов. К примеру, Украина полностью запретила ввозить в страну марганцовку. Может ли этот препарат представлять настолько серьезную угрозу? Кадры, которые вы сейчас увидите, не для слабонервных. Мы заранее просим увести детей от экрана. Владимир Королев попытался понять, как безобидный антисептик превращается в опасный наркотик. Данный пациент скорее жив, чем мертв. То, что произойдет дальше с этим человеком, говорить не стоит. Виной тому тианиптин – антидепрессант, который использовали не по назначению. Согласно официальной статистике, в Беларуси сейчас как минимум 15 тысяч наркоманов. Однако Организация Объединенных Наций при выявлении реальных цифр зависимых людей рекомендует официальную статистику умножать как минимум в 4 раза. Наркотики уже, кажется, научились делать из всего, чего можно. Для желающих отдохнуть в Украине стоит помнить. С июня страна-соседка запретила ввозить марганцовку. Это значит, что если на границе таможенники найдут в аптечке ампулу или пакетик с перманганатом калия, правоохранители могут расценить это как контрабанду психотропных веществ или прекурсоров. Может быть использовано. Есть для изготовления наркотических веществ. Вот туда включена и марганцовка. Она как растворитель. И с помощью марганцовки можно изготовить наркотическое вещество псевдоэфедрин. Эти кадры сделаны в Минске местными наркоманами, которые как раз и показывают, для чего нужна марганцовка. Продукт, который получится в результате варки, обладает психостимулирующим эффектом, благодаря чему и пользуется популярностью. Этот наркотик вызывает стимулирующее действие, эйфорию, повышенную работоспособность. А приготовить его можно даже в домашних условиях. Ингредиенты – противопростудные препараты и марганцовка. Из лекарств от кашля получают психотроп эфедрин, а с помощью марганцовки, которая служит окислителем, он превращается в наркотик эфедрон. Данные Всемирной организации здравоохранения наркоман – это больной человек, это признается всеми, в том числе и Министерством внутренних дел. Но мы все-таки выступили с инициативой о том, чтобы за употребление наркотиков присутствовала какая-то ответственность. В Беларуси количество наркоманов не достигло критической отметки, однако, чтобы не допустить роста этой жуткой цифры, МВД ужесточает меры. Силовики выступают за разграничение наказания за преступления, совершенные в наркотическом и алкогольном опьянении. Согласно статистике, даже автомобильные аварии, совершенные людьми под действием дурмана, носят более серьезный характер. Примером тому недавняя авария на трассе Минск-Витебск. 4 парней разбились насмерть под действием метадона и курительных смесей. На нашем наркорынке героин, метадон и другие тяжелые наркотики, они достаточно недоступны. Они есть, они существуют, но они на рынке не распространены. Уже в ближайшие 2 месяца в Беларуси будет ужесточен закон в отношении распространителей мака и курительных смесей. Конфискация транспортного средства, штраф до 8 тысяч евро – это лишь то немногое, что грозит тем, кто связан с психотропами и опиатами. За этот год в Беларуси было совершено почти 2000 преступлений, так или иначе связанных с наркобизнесом. И эта война, похоже, не закончится никогда. Владимир Королев, Николай Рузавин и Анатолий Долотовский. Агентство теленовостей.